Get Movies. Канал для всей семьи. Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Подрастайте поскорее, малышарики! Милок. Здравствуй, пандочка! Привет! Что это за рисунок у тебя под ногами? Лабиринт? Ого! Я по нему хожу! Сюда, сюда и сюда! Прошла! Сама! Умница! Я очень за тебя рада! И я! Быстро только кончился. А может взять мелок и дорисовать его? Как думаешь? Думаю, здорово. Барашек, ты чего? Карандашик сломался. Нечем солнышко раскрасить. Грустный барашек и грустное солнышко. Ага. Ой, спасибо. Молодец, пандочка. Порадовала барашек. Опять сломалась. То сломалась. Да башня это. Что, крошек, не можешь поставить кубики ровно? Ага. Не получается! Стой сюда! Сюда! Ага! Сюда! Получилось! И крошика тоже порадовала. Вот так пандочка! Какие хорошенькие! Да! И такие голодные! А ты их покорми! Нечем! Ой! Неужели мелок закончился? Закончился. Как же теперь доделать лабиринт? Придумала! Я еще придумала! Новую игру! Новую игру? Ага! Хотите строить лабиринт? Ха-ха-ха! Сюда? Пандочка, ты молодец. Сама радуешься и друзей радуешь. Наш маленький солнечный медвежонок. Я радуюсь. Какой замечательный у тебя шарик, крошек. Он улыбается. А почему? Он радуется. Ты игрушку потерял, а затем ее нашел. То-то радость, то-то радость. А потом помог ты другу, другу стало хорошо. То-то радость, то-то радость. А потом надули мячик и собрались поиграть. То-то радость, то-то радость. И на радостях решил ты всех кто рядышком обнять. Вот так радость, вот так радость, вот так радость. Смотрите, шарик радуется! Здорово! Крошек, а ты можешь обрадовать остальные шарики? Ага! Солнце вышло из-за тучи, протянуло к нам лучи. То-то радость, то-то радость. Наконец-то из песочка получились куличи. Тот радость, тот радость. Взявшись за руки с тобою, по тропинке мы идем. Тот радость, тот радость. И на радостях с тобою эту песню поем. Вот так радость, вот так радость. Радость.
Весь новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Балерины. Здравствуйте, мои девочки. Здравствуйте. Добрый день. Вы сегодня балерины, да? Да. И у нас вот. Как красиво танцует маленькая балерина. Да нет! Вот так! Да, непростое это дело – держать равновесие. Мои вы умнички! Научились стоять на одной ножке! Да! Теперь вы точно научитесь... держать равновесие! Спасибо. Ой! Держись! Получилось! А теперь ты. Я! Умницы, девочки! Помогли друг дружке и научились держать равновесие. Равновесие. Мы хотим танцевать, мы хотим балеринами стать. Сохранять равновесие. Пусть качает пока нас немножко. Ты держись поуверенней ножка. Скоро будем и мы танцевать. Надо только на ножку привстать. Пам-пам-парам. Пам-пам-парам. По ленточке тонкой пройдем, не упадем, не упадем. По дощечке мы тонкой пройдем, не упадем, не упадем. Пусть качает пока нас немножко, ты держись поуверенней ножка. Это здорово, это весело. Сохранять равновесие. Ах, как здорово! Ах, как весело! Сохранять равновесие. Ha ha ha!
раз новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Жмурки. Здравствуйте, малыши! Привет! Что вы затеяли? Крошик прячется, Нюшенька ищет. Все понятно. Малыши играют в жмурки. Да, с закрытыми глазами. Я Вода. Щекотно. Поймала. И правда поймал. Крошик, тебе водить. Что такое, крошик? Не хочешь водить? Нюшенька, а тебе понравилось водить? Гладкий? Ага, гладкий! А? Дай! Держи! Крошик, теперь ты будешь искать Нюшеньку? Ага! Догоняй! Ой! Нюшенька! Ой! Нет, это не Нюшенька, это цыпленок. Он пушистый, а Нюшенька гладкая. Нюшенька гладкая! Гладкая! Пушистый! Еще! Пушистая! Не Нюшенька! Правильно, крошек! Не Нюшенька! Не Нюшенька! А? Гладкая! Нюшенька! Нет, крошек, это не Нюшенька, это яйцо. Яйцо? Гладкое? Ой, пушистое! Не догонишь? Ой, так, пушистое, большое. Это не Нюшенька, это я, плюшевый мишка. Все равно поймаю. Правильно, крошек. Молодец. Теперь я снова вожу. Кто бы мог подумать, что игра в жмурки так увлечет малышей. Пушистое и гладкое. Гладкое. Пушистое. Как все хочется погладить. У-у-у. Как все хочется пощупать. У-у-у. До всего дотронуться своей рукой. Значит, надо все погладить. Да-да-да. Значит, надо все пощупать. Да-да-да. Не стесняйся, не стесняйся, дорогой. До пушистого котенка, до пушистого утенка, до веселого пушистого щенка. Щенка. И до гладкой черепашки, и до гладкой деревяшки, до всего дотянется твоя рука. Как все хочется погладить. Да-да-да. Как все хочется пощупать. Да-да-да. До всего дотронуться своей рукой. Значит, надо все погладить. Да-да-да. Значит, надо все пощупать. Да-да-да. Не стесняйся, не стесняйся, дорогой. До пушистого крольчонка, до пушистого галчонка, до красивого пушистого цветка. И до гладкой черепашки, и до гладкой чайной чашки, до всего дотянется твоя рука. До всего дотянется твоя рука. Ха-ха-ха!
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Помощница. Здравствуйте, малыши. Привет. Барашек, у тебя новый велосипед. Вот здорово. Здравствуйте. Здорово. Ух ты, велосипед. А чего не катаешься? Я не умею. Давай, это просто. Просто? Пандочка, а может быть ты научишь барашека кататься на велосипеде? Ага. Садись. Поехали. О! Что-то не получается. Давай лучше ты. Я? Я вообще-то на велосипеде не каталась еще. Не каталась? А хочешь попробовать? Я расскажу как. Да! Но сначала самое важное – защита. Надень шлем. Руками возьмись за руль, а ноги поставь на педали. Так? Так. Получилось! Теперь ты. Попробуй, барашек, у тебя получится. Ну, видишь, барашек, получилось. Какие же вы смелые малыши. Велосипед. Пандочка, скажи, пожалуйста, как надо правильно кататься? Надо ногами крутить педали, а руками рулить. Правильно. И главное не забывать про защиту. Дзынь-дзынь. Да! Вы такого не видали. Крутим, вертим мы педали и звоним, звоним звонок. Цинь-цинь. Чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый нас заметить смог. Цинь-цинь. Цинь-цинь. Я катаюсь на четырех колесах. А я на трех. А я на двух. О! А он на одном. Колесе мелькают спицы, конь железный мчится, мчится, развивает кудри ветерок. Едут по планете дети на велосипеде и звонят звонок. Чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый их заметить смог. Чтобы каждый мог увидеть, чтобы каждый мог услышать, чтобы каждый их заметить смог. Цинь-цинь.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики, малышарики, приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики, малышарики, подрастайте поскорее, малышарики. Ау! Здравствуй, ежик! Привет! Здравствуй, пандочка! Здравствуйте! Ежик, помоги! Ух ты! Ой! Деревья, вот это да! Сколько же их? На целый лес хватит. Лес? А что это? Лес? Лес – это когда много-много деревьев растут рядом. Хочу лес! Ёлка! Правильно, пандочка, это ёлка. Не ёлка? Нет, ёжик, это дуб. Дуб. Отличное начало леса. Еще. Дуб, елка. А это дерево береза. С полосками. А это клен. Клен. Еще. Елка. Еще елка. Много-много деревьев. Ау! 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 Пандочка, что случилось? Мы заблудились. Надо скорее искать дорогу назад. А как? Поглядите по сторонам. Ничего не узнаете? Пандочка, клен. Клен. А вон береза. Береза? А вон дуб! Ура, ура! Молодцы, малыши! Ура! Хорошо, что вы запомнили название деревьев. Дуб, клен, береза и елка, елка, елка! Деревья. Выше, выше, прямо до небес. Из деревьев вырос новый лес. Это белая береза, это стройная осина, это дуб такой красивый, сивелиный. Ну а это мой дружок, нарядный клен. Как ладошки листья хлопают на нем. Это дуб! Это сосна. А это? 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 Это пальма, малыши. Пальма! Пальма! Прямо до небес. Словно в сказке вырос новый лес. Сколько в нем деревьев разных, листьев желтых, листьев красных. Смотрят на тебя, друг, с высоты. Заходи в тот лес и ты. Thank you.
Солнышко проснулось, новый день на дворе. Сколько надо нового узнать детворе. Малышарики! Малышарики! Приходите поскорее, малышарики. Ничего такого-то, что нос не дорос. Главное про все на свете выдать вопрос. Малышарики! Малышарики! Подрастайте поскорее, малышарики! Ферма. Здравствуй, ежик. Здравствуйте. Решил сегодня один поиграть? Я не играю, я работаю. И как же ты работаешь? Рву траву для овечек. Так ты фермер. Ага, овечки, овечки. Ой, где они? Ёжик, я даже не знаю. Но ты не волнуйся, сейчас мы их найдем. Овечки! Овечки! Ёжик, смотри, вон там между книжками не твоя овечка? Моя! Надо найти остальных. Молодец, ёжик. Еще. Ну как, все на месте? Нет, еще одной не хватает. А ты везде посмотрел? Может, проверишь еще раз? Овечка! Ой! Стой! Не шевелись! Сейчас я тебя спасу! Ой! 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 Привет, овечка! Барашек поймал овечку! Спасибо! Хорошо, что все животные нашлись! И все-таки я не пойму, кто их утащил с фермы? Это я! Но я хотел, чтобы они погуляли, поиграли. Барашек, это же домашние животные. Они должны жить на ферме, чтобы хозяин о них заботился. А сами? А сами они не умеют. На, хочешь мне помочь? Хочу. Домашние животные. Барашек, ты знаешь, как называются животные, которые живут с человеком? Знаю, домашние. В нашей комнате живет полосатый рыжий кот. Он мурлычет вечерами и грустить нам не дает. Рядом с ласковым котом, шевеля смешным хвостом, пес ушастый и хвостатый сторожит усердно дом. Вот они, домашние животные, хвостатые друзья. Вот они, домашние животные, без них никак нельзя. Что это у тебя, барашек? Вкусное молоко от коровы. А у тебя, ежик? Теплые шерстяные шарф и шапка от овечки. А у тебя чей подарок, крошек? Курицы и петуха! И где же вы все это взяли, малыши? На ферме! Кто нам дарит молоко и жует травинку? Кто катает нас легко, не жалея спинку? Кто, взобравшись на забор, разбудил весь спящий двор? Вот они, домашние животные, хвостатые друзья. Вот они, домашние животные, без них никак нельзя.